Дня, друзі, я запрошую вас до наступної розмови на тему сучасного кіно і пропоную вам сьогодні поспілкуватися разом зі мною з організатором конкурсу короткометражного кіно громадський проектор Андрієм Лахматовим. Доброго дня, Доброго. Андрію, я так розумію, що громадський проектор це вже конкурс традиція. Не вперше, коли ми говоримо про певну систему, можемо говорити про традицію. Традиційний конкурс, тим не менш, Є певні витоки, є певні передумови, тому що він з'явився в нашому місті вже якщо можна трохи історії громадського проекту. Ну да, проєкт – це проект моєї селі Ніколаї Кабашни, з якою ми почали ще три роки тому привозити в Ніколаїв фестиваль документального кіно Докуда Сівей, по Україні. И вот в очередной раз мы его привозили, привозили в Николаев и подумали о том, что Николаева нигде нет. Его нету в Докудейсе, нету там участников из Николаева, никто не снимает здесь кино. Его нет в фестивале молодость. И решили попробовать предложить нашим ребятам, нашим жителям поснимать mm -hmm. кино и посмотреть, что из этого выйдет. В, этом, в прошлом году мы это сделали, увидели и поняли, что здесь есть люди, которые могут снимать кино, и если им давать стимулы для этого, то они спокойно могут стать довольно-таки достойными режиссерами, которых можно будет представлять на фестивалях в Киеве как минимум. Ну и как увидев, что это возможно, решили это дело продолжить. И вот в этом году второй у нас конкурс. Тема прошлого году была мир во время войны. Мы решили делать какую-то небольшую тематику. В этом году тема называется "В чем наша проблема". Почему так? В прошлом году мы считали, что самая актуальная проблема была на тот момент, то, что активные действия на востоке Украины боевые, а мы здесь находимся как бы в мире, и нам было интересно посмотреть, как это люди воспринимают, собственно, и было довольно-таки любопытно увидеть, как по-разному люди эту тему раскрыли для себя. В этом году мы подумали о том, что, как нам кажется актуально, именно то, что люди в ожидании каких-то изменений, реформ, о реформах говорят, реформами спекулируют, реформ ждут. Вот. И вот решили посмотреть, собственно, спросить у людей, в чем же наша проблема, что нам нужно менять, или почему у нас не получается, что нам мешает, может быть. Тема довольно-таки широкая, это может быть проблема одного человека, проблема группы людей, проблема города или проблема страны. Поэтому здесь тоже очень широкий полет для мыслей. О, сейчас вот в ожиданні до 15 сентября, всіх робот можемо показати час рекламний ролик фестиваля. Пожалуйста, і далі продовжимо нашу бесіду. В чому наша проблема? Що тебе хвилює особисто? Якщо ти знаєш відповідь, то бери камеру та зніми про це фільм. Конкурс короткометражного кіно громадський проектор до 15 вересня приймає стрічки до 10 хвилин з усієї України. Переможці отримують грошові винагороди. Навіть якщо ти раніше не знімав кіно, спробуй свої сили. Розкажи всім, в чому наша проблема. Конкурс проходит за поддержкой Благодейного фонда Игоря Янковского. Инициатива заради майбутнього. Детальніше про умови конкурсу «Громадский проектор» шукай в интернете, або дзвони за номером 093-459-8352. На самом деле времени не так много осталось, для того, чтобы успели желающие подать заявки, предоставить свои фильмы для конкурсного просмотра и показа. Уже много николаевцев, и, собственно говоря, я так думаю, жителей из других городов Украины, потому что вы приглашаете да, всех да. украинцев, много уже человек заявили о своем желании поучаствовать. На данный момент нет, говорю честно, немного. Но мы понимаем, в чем причина. Причина в том, что мы дали в этом году больше времени. Мы дали времени с 15 мая по 15 сентября. Творческие люди, они всегда все делают в позиции но я знаю, я знаю, что много людей сейчас снимают. Некоторые угу. пытаются и два фильма снять сразу. Угу. А, вот, наш коллега Кирилл Ющишин уже подал один фильм еще в мае, сейчас второй снимает. Ребята говорят о том, что не снимают, заявляют об этом. И вот ну, в августе будем, начнем там. Ну, как, как студенты, которые в последний день сессию сдают, так вот, наверное, я думаю, что 15 сентября мы получим большинство фильмов. Вот, поэтому говорить об этом как бы рано. Рассчитываем, что будет, фильмов будет больше, чем в прошлом году. В прошлом году нам поступило 22 фильма, и отобрали мы к финалу 12. Вот. Мы больше, потому что мы увеличили в этом году и премии. У нас mm -hmm. теперь две номинации. Это отдельное игровое кино, отдельное документальное будет оцениваться в разных номинациях. В каждой номинации по первых три места призовых, плюс призрительских симпатий. Поэтому шансов больше, больше да, сегодня. Mm -hmm. Сегодня вот в этот, в этот раз, как минимум, заявить о себе, получить какое-то призовое место. И в дальнейшем, возможно, еще участвовать в киевских фестивалях. Мы говорим о том, что если наши жюри оценит какие-то работы, не обязательно даже если, может быть, они победят, но будут иметь какой-то интерес, то будем стараться помочь этим фильмам попасть на фестиваль Докудайс, либо на фестиваль Молодость в Киеве. По поводу жюри, кто будет в этом году оценивать фильмы, кто эти люди, насколько они авторитетны в мире кино и в мире общественной жизни, скажем так. Ну, э, директором нашего коллеги жюри в прошлом году был и в этом будет директор кинофестиваля «Молодость» Андрей Сколько? Халпахчи. Это профессионал-метр. Э, Безусловно. Да, мне кажется, без Безусловный сам... авторитет. Да. Угу. А здесь, на, в прошлом году на местном нашем уровне, это была Леся Левченко, доцент э, кафедры политических наук Могилянки. Э, это была Никита Худяков, организация «Арт-оптимисты», у них там было свое движение «Кино». И Александра Филоненко для меня она авторитет в кино. Это наш реалити шеф Синема Киноклуб, она его куратор, да, искусствовед по жизни. Вот. Я а, не могу сказать, кто в этом году будет точно. Мы, может быть, расширим эту коллегию, су mm -hmm. судей, жюри. А Кто-то, может быть, останется. Приглашали в прошлом году Александра Пранкевича, э, декана факультета э, э, филологии. Ди директор института филологии. Да, директор института, филологии. да, уже директор института. Вот, как киновед, который вот, киноман. Ну, он и куратор кинопрограмм определенных. Кинопрограмм на телевидении, да? конечно, да. Вот, надеемся, в этом году он сможет. В прошлом году он просто уехал за границу, но как раз на момент нашел пока, угу. ну, вот. На самом деле, вот то, что я сейчас слушаю, я понимаю, что вопрос, наверное, не столько когда формулируются задачи фестиваля, когда формулируется тема фестиваля, вопрос не столько в том, чтобы стимулировать какому-то определенному действию николаевских наших коллег, журналистов, телевизионщиков, просто людей, которые так или иначе могут и хотят себя реализовать в кино, сколько в том, чтобы на самом деле заставить еще раз людей, наверное, задать себе важные вопросы и с вашей помощью поискать ответы. Ну, именно так, на самом деле. Поэтому мы выбираем тему, самую актуальную тему, и пытаемся, вот, ну, мы предлагаем такую саморефлексию режиссеров и зрителей. То есть зрители придут на финальный показ, увидят все эти фильмы, вход будет бесплатный, кто угодно сможет прийти, пригласить своих друзей, и, возможно, потом высказать свою точку зрения. Мы проводим каждую неделю в рамках нашего конкурса «Киноклуб. гражданский проектор» на летней киноплощадке возле Южного Буга, Дома торговли где мы каждую неделю, вот мы показываем правовое кино uh -huh. и каждую неделю обсуждаем. Вот буквально позавчера мы просматривали фильм «Признание комиссара полиции э, прокурора республики итальянской uh -huh. мафии с пятых годов». И все зрители, ну, как нам показалось, просто уходили вот с такими глазами и не аплодировали даже, потому что многие искали они увидели э, в этом фильме Украину и Николая в частности. Uh -huh. И вот мы это обсудили, мы сказали, что в принципе э, Италия 70-х, это возможно Украина сегодня. И, возможно, нас ждет похожее с ней будущее, потому что ну, вот, очень много схожести. Мы это обсуждаем, люди говорят, что это нужно, и мы это понимаем, что это нужно. Когда-то в университете мне моя преподаватель сказала о том, что когда мы с ней заходили всегда в тупик в обсуждениях там, политических вопросов, каких-то общественных, и Стас задавать, ну что же делать, вот, в чем наша проблема. Она, это какой-то такой она всегда отвечала, философский, риторический да, вопрос, да. Ну, И она всегда отвечала, говорит, я вижу только одно, это просвещение. вот Я, говорит, сейчас пытаюсь вам передать все свои знания и понимания. И вот вы, вы должны это все передавать, рассказывать, чтобы люди, чем больше люди понимали и знали, тем мы больше защищены от всех этих негативных явлений в обществе ввиду там, мафии, связанной с властью и всего остального. Да? Ну, вот как, как от, отчасти. Но инерционная система, инерция вообще вот общества как такового, она настолько сильна на самом деле, уже сформировавшаяся вот этих наших каких-то социальных взаимоотношений, что мне кажется, что голос вот этих людей, которые сегодня так или иначе хотят жить в правовом государстве, видят его в будущем как правовое государство, с этой точки зрения справедливое, справедливо устроенное, что он еще очень-очень слабый. Возможности наши тем не менее, они какие? Вот этого слабого голоса еще. Тем не менее, я думаю, что чем, чем, чем систематичнее этим заниматься, чем, как, не знаю, по методике сетевого маркетинга да, распространять угу. эту там, информацию, доносить до людей, что есть возможность приходить смотреть кино, обсуждать его есть возможность просто общаться на эти темы, передавать угу. друг другу какие-то какие-то знания, это ну все равно как, через какое-то время, неизвестно, это, конечно, прогнозировать сложно, но, как запустят какие-то процессы, формируются эти люди, они будут жить вместе с другими людьми и как-то они будут вместе сожительствовать. Это будет от этого эффект, когда они будут с желанием жить угу. в правом государстве и умением это делать, да, передавать эту информацию. Понимаете, тут проблема, как мне кажется, вообще норм и ценностей в обществе. Да? Ну да, я е только хотела сказать, если... что мы сейчас говорим о правовом государстве, это достаточно узко и применительно к теме сегодняшнего фестиваля. Да. А задача она шире, правильно вы заметили. Другие да, при несколько... применить ценности. Если сегодня ну. там, допустим, ценность это там, я не знаю, в моем понимании, да, по крайней мере, в моем детстве была ценность, это сила, да, ты сильнее, ты будешь прав. Да, в 90-х это все рождалось, этими сериалами всеми культивировалось, там, эти сериалы «Бригада» угу. всеми любимый. любимые. Ты сильнее, ты прав, да. Либо там, не знаю, ценность вообще, собственно, нет касаться ничего этого, норма такая, это неинтересно, я вне политики, там, или что-нибудь такое. А тем не менее, происходят какие-то вещи, которые в итоге нас всех касаются. Вот, то просто на самом деле меньшинство очень часто меняет страну. Мы это замечаем на, на примере своей страны. Поэтому если это будет меньшинство подготовлено, готово к, к жизни в другой стране и сможет изменить это большинство, инертное, потому оно инертное, что оно вокруг него может что угодно меняться. Поэтому а должно быть какая-то часть не инертная, которая сможет это инертное менять вокруг. Ну, как-то так вот кажется, может, сумбурно немножко, но вот так. На самом деле я разделяю вашу точку зрения и... Все равно думаю, что какие-то такие очень мелкие, маленькие шишки, очень последовательные действия в, в каком-то определенном направлении, они так или иначе они заряжают, в общем-то заражают, заряжают людей рядом, которые присоединяются к этому. В, если мне не изменяет память, в психотренингах есть такая интересная очень практика, когда определенное количество людей собирается за столом, и ну, по команде тренера угу. они выбрасывают какое-то определенное количество число на палец. Угу. И мне приходилось видеть своими глазами, когда один человек, который упрямо и долго выбрасывал свое число, и все остальные люди, уже пришли к какому-то единству, вот этот один смог эту ситуацию переломить, и они стали играть, в конце концов, по его правилам. В общем-то, наверное, мы, это такое... Мы же... смотрели фильм 12 разневанных да. мужчин. Это вот это та самая... Ну, исследуем современный фильм 12, это, да, в общем, да, тоже да, та да, же да, история. Ремейк, да. ремейк. но да. мы смотрели классические изначально да, 12, вот, да, да. 12 разневанных мужчин, когда один из присяжных изначально был против приговора суда... Об уб... О, смертной казни. Смертная казни, да. Uh -huh. О смертной казни. И в итоге в конце фильма все были уже против. Ситуация этого. переломилась, да. да. Андрей, у меня предложение. Давайте посмотрим сейчас один из фильмов, который показывали в прошлом году на фестивале. Короткий фильм. Uh -huh. И дальше продолжим нашу беседу. Він служив вже більше сіми місяців в 79-й аеромобільній бригаді. 28 вересня ми ввійшли в аеропорт. Донецкий. В той же день мы вышли песни обиду, и буквально где-то 17.00 мм вечером попали между двумя терминалами старыми и новым, две наши машины были перебиты танком в спальне. В первой машине нас сидело 8 человек, из них 5 погибло, двое раненых. Я каким-то чудом остался целым. Во второй машине сидело, не помню, то ли семь, то ли восемь человек, но там два погибших, остальные все ранены. Цей день, конечно, запомнится на Богу. У нас в моєму екіпажі був один Юраж, ми на нього казали, Юра зване 43 роки. Він зранку дзвонив матері, просив, це був день неділя. Він просив матері, поставити до нас за всіх в церкві. Просив, дзвонив і матері, дзвонив і сестрі. Получилось так, що вечором сьогодні вже не стало більшість екіпажа погідно ну, я вискочив в мене каска злетіла стала зберігає моя на бронежилеті імені на рукаві на правій руці, виходить ну, куски мозгів що в мене що як оказалось потім пулеметчика на касці дуже багато кусків іменно мозги таке ж нейроні зіни там нервує на руку особливо молодих, а коли гибнуть ті, з котрими ти їстиш з одного котілка і спиш воно в БТР, І все ділиш разом, ходиш в наряди, стоїш на посту, там в атаки б'єш разом. Це, як сказав, це просто страшно. Коли сидиш, общаєшся з тим грошом, що «О, мама в церкві свічки за нас поставила, а з його вже немає. довго не буде. Не можеш привикнути до цього сюди. Прямі річ. Йду туди, щоб От ці сепаратисти просто не прийшли сюди, щоб мої діти не бачили те, що бачать діти Донецька, Луганська. Это участник, это фильм короткий, это участник прошлого года, и, как вы сказали, один из победителей. Второе, второе место он занял, это Женя Иваночка, Николаевец, он вообще фотограф, mm -hmm. и вот поучаствовал в нашем конкурсе и занял второе место в прошлом году с этим фильмом. Вот еще такой э, вопрос, вы сказали, вспоминали Андрея Халпакчи, фестиваль молодости, фестиваль DocuDays, у которого есть уже, безусловно, своя аудитория, есть тоже свои сложившиеся традиции и задачи очень серьезные у этого фестиваля. Если мы говорим э, о фестивале «Громадский проектор», можем ли мы воспринимать его как, может быть, ну, действительно ступеньку? Да, да. да. И не, и не очень ли это обидно, ступенька Нет, совершенно, к... совершенно не обидно, ну, мы существуем второй год, и, и, мы, в принципе, себя изначально позиционировали. Наша цель была привлечь николаевцев в большей степени, угу. либо привлечь Кино со всей Украины в Николаев, может быть, вот так. Uh -huh. То есть мы принимаем фильмы со всей Украины, нам присылают с Киева, с Харькова, с Одессы, из Днепропетровска. В большей степени николаевцы, конечно. Ну, по крайней мере, было так в прошлом году. Думаю, что так будет и в этом году. Наша цель – это стимулировать людей, которые могут, хотели бы, думали об этом. Uh -huh. Начинающие режиссеры, которые вот, может быть, еще не настолько сильны, чтобы попасть сразу на фестиваль там, «Молодость» либо «Докудейс», да? Но вот к нам они, они у нас бы победили бы, это для них действительно была бы ступенька, Стимул, которая бы убедила, важный, что они да. могут, что их оценили, и они могут идти дальше. Возможно, с нашей помощью родится какие-то режиссеры, и мы будем только этому рады. Ну, на самом деле кино – это не только режиссеры, это сценаристы, операторы, это коллективное творчество, которое в итоге дает тот результат, который мы видим и так или иначе оцениваем. Но кто-то э, делает акцент на содержательную часть, кто-то, безусловно, ставит на картинку, это очень важно. Мне приходилось видеть фильмы, кстати, нашего Николаевского парня, который сейчас режиссер в Киеве, в которых слабый сценарий, откровенно слабая драматургия, угу. среднего звена актеры. Но фильм настолько классно снят и выстроен с режиссерской точки зрения, что, ну, что сидишь и смотришь, понимаешь, что это идиотская история, детективная. Но сидишь и смотришь, потому что великолепная картинка. Кто-то еще на какие-то вещи делает акцент. Вас что привлекает? И в принципе, вот когда вы работаете со своими коллегами, пересматривая и оценивая фильмы, как вы сами понимаете, что для вас важно? Лично я, вот, что я люблю и что я считаю э, таким трендом сегодняшнего дня, что э, совершенно несложно и при этом очень привлекательно. Это документальные фильмы который ну, в нашем понимании все документальное кино вот я часто вижу у людей сейчас документальный фильм это сразу представляет такой классический фильм там, о жизни Людмилы Гурченко да в России там снимают mm -hmm. по звезду это да, фильм когда все сидят сзади книжки все mm -hmm. они вспоминают как она была хорошая и показывают записи я да. и записи ее там концертов да, давних либо это документальный фильм о животных там, да? либо еще ну, это, это то что такое в массовом прокате вот, происходит да? А и документальное кино это может быть э, кино, которое, ну, по типу того, что мы ну, сейчас это, увидели. Да, это, это документальный фильм да, безусловно. Да, да, да. Но я очень люблю фильмы, когда э, оператор с режиссером внедряются в какую-то обстановку э, и становятся незаметны для этой обстановки, да, и они просто документируют происходящее. Практически Но, инсайдерское какое-то кино да, такое. Да? Такого кино очень много на Докуда и на фестивале. Всех в шок проверка в прошлом году фильм Иоанна, польский, когда режиссеры с оператором, они просто попали в семью, где мама заболела раком, и у нее маленький сын. И они показали ту любовь последних дней, такой очень шокирующий фильм. Но вот было ощущение, что мы просто там находимся. И он просто документировал все моменты mm -hmm. бытовые, она готовит есть и разговаривает с ним. Это все mm -hmm. намного лучше показывает натуральность этого действия, чем кто-то бы монтировал, там, собирал бы кадры какие-то там, По каким подсъемы примеру, специальные делал, да. Просто идет камера, она снимает все, снимает, снимает, а потом выбираются самые вот важные моменты, и получается просто сюжетная линия, как это и было в жизни. Это вот, мне кажется, это может делать любой человек, берется телеф мобильный телефон, в прошлом году фильм выиграл, снятый мобильный телефон, сейчас мобильный телефон имеет очень хорошие камеры, и просто что-то документируют. Какого-то ну, человека, который да, да. есть фестивали, участие в которых прописано условие участия. Это фильмы, снятые на мобильный телефон. Есть даже такие фестивали, да, да, да поэтому да. ничего удивительного. Но вот по поводу того, что вы сказали, у меня такое ощущение, что нормой становится отсутствие закона, которому к которым мы привыкли подходить к фильмам. Есть определенные ну, законы законы драматургии, драматургии, законы монтажа, что ли. Но современное кино, оно просто особенно документальное, оно разрушает абсолютно это все и показывает мир совершенно другим. Он может быть, действительно больше таким, каким он есть на самом деле. Не, мне кажется, и то, и то, и то, и то имеет право на жизнь должно жить, как бы. Просто что вот в Украине начинает развиваться документальное кино, да, такие вот небольшие короткие фильмы. Зарисовки с какого-то места там события, угу. когда ты не просто ну, смотришь новостной сюжет, да, а ты проникаешься, ты видишь эмоции, ты видишь детали и все остальное. И это все больше и больше людей. Я вижу, сколько там в Киеве ребят начинают этим заниматься. Целые движения, типа Вавилон 13, которые угу. вот документировали события на Майдане, теперь на ВАТО. В принципе. Э, поэтому я думаю, что одно, одно другому не мешает. И любители игрового кино, да, драматургии, и есть любители, как я, документального кино, я люблю и то, и другое, и то, и то, это особенные, как бы, жанры, вот. Но в данном случае наше документальное, номинация «Документальное кино», я всегда говорю, не стоит заморачиваться, как кого высадить, mm -hmm. что книжки либо абажур должны быть сзади, да, и там, так далее, просто документируйте, пробуйте, и у вас, возможно, ну, какая-то, получится очень хорошая история, которая была в жизни. Вы просто ее задокументируете, и у вас получится этот материал, который будет потом интересен всем остальным. Да, это очень важно вызвать определенный резонанс, вызвать эмоцию сопереживания. Наверное, это тоже вот одна из тех задач, которую так или иначе фестиваль ставит перед собой. Я не говорю те люди, которые делают кино. Может угу. быть, они иногда не задумываются, но результат превосходит ожидания. Бывает наоборот. Да, по-разному бывает. Андрей, мы, у нас заканчивается программа, и буквально минута осталась, но мне бы очень хотелось, чтобы, может быть, вот сейчас вы еще раз обратились к тем, кто хотел бы, но не решается сделать вот этот первый шаг, у которого есть какой-то свой опыт, но он считает, что он не настолько интересен, чтобы им поделиться. А мне кажется, что очень важно, чтобы появилась вот эта смелость выйти к людям и сказать: Я, я хочу с вами поделиться важным для меня. Да, на самом деле все больше и больше вижу людей, которые приходят к нам в киноклуб, которые начинают говорить. Это очень сложно, на самом деле, разговорить людей после просмотра фильма. Я каждый раз становлюсь с микрофоном, говорю, мы по традиции обсуждаем кино, поэтому кто что хочет поделиться своими впечатлениями. И люди вот как-то вот, вот видно, что у них в голове что-то происходит, а выступить, поделиться с этим, это бояться. А на самом деле в этом залог на самом деле, развития всех нас. Когда мы будем больше коммуницировать друг с другом, мы будем друг друга понимать, что у нас происходит. И вот эти все конфликты, которые происходят, это же от недопонимания, недокоммуницирования. Мы друг друга не поняли, потому что мы друг друга не услышали, мы друг друга не прочувствовали. На самом деле потом оказывается сквозь время, что все было на самом деле очень просто. Да? Что, может быть, у нас даже очень много общего было, просто чуть-чуть разные были направления. Поэтому, а этот кино – это один из способов, как донести свои мысли, если вас, как вы считаете, не слышат и должны услышать. Это самый лучший способ взять какую-то небольшую камеру, либо телефон, І показати снимати. в чому наша проблема, і снімати після розказувати, розказувати міряв округ себе. Дякую да. вашу. І я сподіваюся, що напередодні вже фіналу конкурсу, напередодні того показу, який має відбутися в Миколаєві, показу тих стрічок, що потрапили до шорт-лісту фестивалю. Ми ще раз зустрінемось в цій студії чи в рамках програми «Розмова на тему, можливо, в інших наших програмах, і запросимо миколаївців до перегляду, запросимо їх на фінальну частину, запросимо їх подумати разом, як нам жити краще. Дякую. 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 Дякую вам, що були разом з нами. Робіть перші кроки, не вагайтеся. Дорога в тисячу рі починається з першого шагу, говорили давні китайці. Рішайте, вирішуйте, змінюйте своє життя. Хай щастить в ефірі. Побачимось.